Легкий способ бросить курить. Не давай табачным компаниям набивать себе карманы. Бросай курить, бросай. Жми на ссылку в описании. Теперь я буду тебя снимать. А за кого я взрываю, так? Так, без фанатизма. Она заходит, да? А? Трек заходит прямо здесь. Скайп. Вот она, пошла! Да под этот трек, что там? Бич! Ржавый. Бич! Ты чё дура делаешь? Топит! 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 Не хочу! Нормально, брат, это. Небо мутное! Все нормально, трек. Привет, нормально, ты как? Нет, Блять, брат. в хату только залетело! Просто кайф вообще. Вот где сила. Там стопудово пидов какая-нибудь есть. По письке едут. Блин, хватит плану. Я завязал же, брат, бороться. Ну на время, брат, пока. Взорви, да, дай, блядь, огня. А? Да, здесь вообще красиво. Автобус! חצי תימני עם רחץ אנגליה גת וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאש סוכה בלאק שחמט הבנתי את המלך סקאי עושה את המלכה מלך סקאי דמק מתכוון ב-69 פרודקשן וודקה על התותה של ספטלנה כל השדיגן הזה אף פעם לא מספיק עכשיו קופץ בדיוק לפי הקיק אם אולי רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית פתק התיק Да, брат, у меня мини. פתק התיק תפתח בגש О, Крымова, ты чё, очнулась, что ли? Ко мне, Отстань, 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 сука. Да я сам не помню, что ты несла. Да отъебись. Сняты запреты, мы раздеты. Но может все повторится опять и опять. А вы Чё, нет, видно, ну, заебал, блядь. С утра, блядь, загонул пацана. Такая добрая, добрая грусть. Еще Пидоры, что ли? Пошла нахуй. Машину взрывали. Вот это мы не курим. Yeah.
спартанцы едут на танцы. Нет, спокойно курились в мониторе. Переданный. Это услышишь ночью из проезжающей мимо машины. Я слушаю это так громко, что меня чуть прав не лишили. По ночному проспекту плююсь бензином и еду на красный. Машина забита кентами, спартанцы едут на танцы. Мы не знаем команды отбой, уже выбраны мы за тобой. Саундтрек везенному Максу, Тимати Лири, садись со мной. Мы уходим от рейда завтра, музыка катализатор. Я пробую на вкус жизнь, в жизни я дегустатор. Благословляю на рейд. Благословляю на рейд. 16. Пошла нахуй, шкура ебаная. Сама ты бечевка ебучая. Хуесоска нахуй ебаная. Охуела что ли? Чё, давно не заглатывала что ли дичь? Че, опять фейки пишешь? Не бомби, блядь. Пошла нахуй тогда отсюда. Она проходит мимо, не отходит глаз. Виси, Она говорит, почти раздета, так сказать, дура доволен ебаная. нас. Она как правда любит буквы БМВ. Шашки на дороге, шашки на ремне ЛВ. Она оставит все проблемы на потом. Взял покататься, нет, я за рулем. Она сияет вся, как будто новый хром. Ее большая жопа большая. Чё, охуела, что ты где обкуренный видел? Рысь ебаный. Хочет повеселиться, она любит мой бумер. Любит мой бумер, любит мой бумер. Она стекает по боковому стеклу. Начинается дождь, она говорит тепло. Научишь мой прощу. Садись, прокачу. Кто не скинул? Да, брат. Садись, прокачу.